Ребята, Марк, сейчас только подожди. Ребята, всем привет. Это последний летний костер. Вот и закончилось лето. Моргнуть не успели, как уже все. Тихо, тихо. Смотри, смотри. Отходи, Алекс. Отойди, дури. Взорваться может, Алекс. Не взорвется. Вот мам. Закрытый. Не надо, чтобы взорвался. Кстати, ребятки, смотрите, как береза выросла. Кстати, ребятки, там стоит пожарная. Да, все. Скорая, полиция. С нами есть взрослые, мы под присмотром, под медицинским присмотром. Мы уже заранее выпили все таблетки от ожогов, мы обмазаны мазями от ожогов. Все под присмотром, только это ничего нет в кадре. Что? В кадре мы вам не покажем. Да. Вот, ребятки, смотрите, какая береза, да, Алик? Крутая береза. Ребятки, давайте весной мы подойдем к этой березке в следующем году. И на огонь ее пустим. Нет. И покажем, как она выросла. Вот запомните. Вот такая вот березка сейчас. Заскриньте. Да, заскриньте, ребят. Поставьте на паузу видео. Ну да, и они. Поставьте, Я сфоткал. Поставьте на паузу видео. И вот, скриньте. Все, и тут, ребятки, смотрите, еще деревья растут. Вот они. Алекс, отойди. Алеша Попович. Мы очень давно, ребятки, костер не делали. Давай пакет сожгем. Да хватит. Да хватит, Марк. Алекс, ты паршивый? Ребят, ну вот он у нас и разгорелся. Как лето, сгорел быстро. Ну что можно сказать? С 1 сентября. Всех. Иди учись, дебил. Иди учи уроки. Неправильно делаешь, смотри. Ты мамой. Давай. Видите, какой гуманой? Видишь, тупой гуманой. Кто тут еще? Тем временем я чистая правда. Да. Короче, ребятки, вот у нас тут рюкзачок наш. Как вы помните. Вот что сейчас сожгем, Марк. Ну что, паршивка? Смотрите. Негодница. Алекс, подойди сюда. Алекс, снимай. Что я похожа? Ну, Алекс, дай. Поснимай. Снимай. Нет. Негодная, что Только не подходи близко. Это, меня снимай. Сейчас паршивец. Марк, где ты палка? Какая? Мешалка. Не знаю. Вот, смотри, палки еще. Где? У нас тут есть паршивый, Алекс. Марк. Это что такое? Палка-мешалка? У меня палка-мешалка. Что ты делаешь? Марк, на, поснимай. Не, я снимать не умею. Коль, поснимай. Сейчас, гуманился. Слышь, гуманоид? Гуманный Алекс по шоссе. Вот видите эту шмаль? Видите его? Алекс, не Вот ругайся забаньте матом. его. Я не ругаюсь. Шмаль это не мат. И что? Шмаль это не мат. Шмаль это как дебил. Всем привет, ребята. Мы снимаем это дальше, да? Да. Ребята, нас точно рванули. Смотрите, как откинуло сюда. Вот Вон, такой слышите, собаки лают? Тут был резкий такой хлопок,
короче, запись остановили. Тут был хлопок резкий. Как всегда, все самое интересное. А что это лопнуло? Пакет, вот, который кинул скорее. А как он лопнул? А может, это этот лопнуло? Нет, видишь, они теперь все отдельно. Вон, видишь? А, пакет вот с этими. Большой пакет. Напугал всех. О, смотрите, факел загорелся. Сейчас Марика будем сжечь. Алекс, Давайте подождем. Алекс, там нужна ткань и бензин. Но надо дымовую шашку сделать. Дымовую шашку. И туда летит. Термит, давай. Это вот пакет с этими, с бумажкой взорвался. Да. Такой взрыв был. Не, ребят, реально, мы вам вот просто клянемся. Реально был такой пух, хлопок. Короче, пакеты больше не кидаем. Надо как-то его это... Надо наоборот в пакет кидать, чтобы подкидывать. Ладно, ребят, что? Нет, не ладно, ребят. Ребятки, давайте что-нибудь еще зажгем. У нас много чего есть сжигать. Вот, к примеру, Марк, помнишь, снимали? Это не нужно. Что это? Это плохая версия этих. Вот, ребятки, покажи им. Помните этот видик? Да, это плохое видео. Это превью на видео не печатать. Пошел. Что мне делать теперь? Ну, вы видите, ребят, смотрите. Это камера. Ребят, видите? Это просто отфотошопил неправильно. Мы застоп-кадрили, ну и там эффектики добавили разные там. И оно, видите, неправильно сделано. Сжигай. Что делать? Не, ну лопнуло хорошо. И что делать теперь? А нафиг ты? Алик, там опять эти петушки гонят. Дай. Теперь пора ее самой подать. Вот такой вот, ребятки, у нас чип тут. Тут много еще чего есть сжигать. Вот труба, к примеру. Алекс. Труба. Мы еще угля притащили. Ну да. Вот, по-моему, нет? Да, вот это. Отойди. Поганый. Короче, давай, Марк, сожгем судоку. Это где ты? Да. Дай встать. Сжигаем. Оставь лучше. Зачем? Ну, подлива закончилась. Подлива. Подлива. Давай, Марк, помогай. Слышь? Почему не жгется моя палка, выручалка? Потому Вот что... это надо сжечь. Бумага. Ребят, это игра была. Как горит судоку. О, пятерочка, фестиваль скидок. Читательский дневник школьника. Когда было? А здесь дата есть? Посмотри. Да, есть. Где? С другой стороны. По-моему. Не, я просто хочу смотреть, когда ты не писать. Дай. Вот. 06, это июль 2020 года, да? Да. Арлик тут фигню-муню делает.
Марк, зачем ты так кидаешь? Опускай. Нет, его рвать надо. Зачем? Пусть оно так. Нет. Ты положи хорошо его. Вот смотри, раз. Нет, рвать нужно, получше Да гореть нет, будет. давай, так будет интереснее. Типа, Рядом мои друзья. Сколько у нас идет по времени? 5 минут. А? 5 минут. Ну все, наверное. Нет, это достаточно. нет. Что ты? Чем бильберду снимать? Мы Не показали, хочешь снимать, не снимай. показали. Показали, я посмотрел. Ну, поправляй. Нужно информативный контент. Не хочешь снимать, не снимай. Алекс, не трать бумагу. Не, смотри, он дуристик страдает. Мам! Огонь сам страницу переворачивает. Значит, другая коленка заболела, не та, которую я ударила. Смотри, как мать делает. Алекс, Что? Я бумагу. Зачем это нужно? Оно не нужно сейчас. Марк, ну что ты делаешь? Сжигаем. Я эту палку беру. Сидь туда, оса сядет. Мы там уже одного питомца сжигли. Да дай! Уманился. Смотри, Марк, Ты что делаешь? смотри. Ты дурак, Марк! Чего? Ты что делаешь? Дай! Зачем он? Угомонился. Дай Марка. Не нужно, чтобы он ее еще просрал, чтобы он ее расплавил. На, плавь. Если он ее сломает, вот и все, я тебя буду ругать. О, Коля, ты знаешь, что за штука? Да, это этот, крыша с беседки. Алекс, подожди, не надо. Если ты не термик, то ты поймешь, как мне сейчас круто. Давай еще бумаги. Дымовуха, ребята. Нужно спичку поджечь и кинуть. А что она даст? Вот сюда хотя бы это начнет жечь. Она не будет. Да. Не, давай-то ради интереса не дадим. Вот смотри, давай. Сейчас, Ну, подожди. я не буду, можно ты? Смотри, давай попробуй. Смотри, если ты такой умный. Ты же Алексей? Как понять, Алексей? Такой, О, плавится, плавится, Марк. смотри, смотри. Смотри, какая будет польза. Смотри сюда. Вот мы подошли спичку. Она даже затухла. Ее не донесешь до ключа. Сейчас. Смотрите, ребят. Из чего эта штука такая? Дымом оттуда вылезает. Что? Дымом вылезает оттуда. Да, Алекс, не. Алекс, Что? не тыкай. Вот, Алик, видишь, ничего не даст. Ничего. Ты думаешь, что откинул спичку и все зашло? Это не как в тупых американских блогерах. О, вот это вот дело. Они спички кидают никуда. Смотрите, ребятки, как пошло. Здесь просто была заросль, мы ее все затоптали, загнули. А вот тот, ребятки, муравейник. Ну, там, наверное, Который сейчас мы сейчас тревога. Их там, наверное, не знаю. Алекс, надо вот Паук. эту херню поднять и на них положить. Они там сейчас все загорятся. Вот это вот, подожди, надо поджечь. Да не надо. О, ребят, смотрите, вот оно где-то плавилось минут 15. Давай, кидай. Алекс, не надо разлетиться. Да, но зато польза-то какая. Да, польза какая. Сейчас загорится все.
Во-во-во, смотри, что муравейник. Все, у них там кипиш начался, все. Все, это давай сжигай. Смотри, все сразу поползали. Алекс, не надо эту штуку поправлять. Да зачем? Марк, кинь, сжигай. Думаю, всё равно сошло. Марк, сожги ее. Нормально, кинь. Зачем? О, смотри как. Разгром на муравейный базе. Представляете, там внутри какая-то. Как представить это, знаете, как будто это королевство, оно разрушается, война идет. Мы подбрасываем это как новая сила, а огонь их все побеждает и побеждает. Марк, ты бы вот такой огонь, допустим, ногой бы потушил за миллион долларов. Конечно. Я эти его бесплатно потушу. Вы мухаете, я его ногой потушу, ничего не другим. Что, может, ты сгоришься? О, Ляпота. Просто берешь, ляпота, красота. ногой раскидываешь, потом просто давишь. Аль, пошли еще бумагу. Слышишь? Надо уже, наверное, уходить. Нет, ляпота, красота. Сейчас мы еще бумаги докинем чуть-чуть. Алекс, ну, Крепление, человек. еще, ребятки, вот. Это все участвовал в видике. Коль, смотри. Че? Не, не сжигай. Это у нас на следующий раз. Ну-ка, тут есть, да? Да, по-моему. Я помню. Алекс, ну куда ты? Ну смотри, сейчас лес загорится. Я этого и добиваюсь. Ты не знал, я лес хочу сжечь. А у меня, Марк, еще 3 ВПР есть. Да? Будем зло жечь просто зимой. Как ты зимой будешь жечь? Как обычно. Мы всегда зимой ждем. Он там едет. Стой, подожди. Алекс. Да, там что-то есть. А, ну это нормально, дядя. Он знает, что мы тут костры всегда ждем. Марк, не надо бумагу просто так тратить. Я что-то полох хочу. Думаешь, они сожгутся? Не, я хочу их испугать, они с костра не приедут. Ребятки, а вот там кран работает. Сегодня, кстати, какое число? По-моему, 30-е. 30-е, да. А ролик давай 1 сентября. Нет, Давай. 1 сентября нет. Не, это будет классно. Не, это будет. Какой ролик? Это 3-го выйдет. Нет, это даже завтра выйдет. А смысл это пускать? А смысл это 1 сентября? А чтобы было у людей лайк. Не, Летний. не, я влог выпущу 1. Какой влог? Из школы. Да? Да. Давай. Не надо будет выпустить 2 ролика первых. Окей. Ну что-нибудь надо будет летнее, вайб какой-нибудь. Мы же в октябре начинаем, да? Да. Месяц, да? Можно месяц сверхъестественного сейчас заснять. Ребятки, мы, короче, знаем тут одно место. Зачем? Ну, Вон, видишь, Там Алекс? обитает гремлин. да какое время? Ребятки, мы знаем тут одно место. Это где-то вот там находится. Мы туда пойдем и заснимем сегодня вам сверхъестественное.
Так что... Я сегодня вечером решу, оставаться мне здесь завтра на день или... У нас как бы... Не, сегодня заснимем, сейчас пойдем. Да, подожди. Это как бы ролик уже на этом моменте никто не смотрит. Это понятно. Если мы станем популярными, может быть, этот ролик посмотрят до конца потом. Это да. Кстати, все цветы сгорели. Короче, я решу сегодня уезжать мне завтра отсюда с утра или оставаться. Останься. Не, ну понимаешь, в чем дело? Я думаю, к школе надо подготовиться. Мне надо съездить постричься, рюкзаки собрать. А, ты еще не стригся? Ну, ты видишь. Ты же сказал, сегодня хотел. Я сегодня хотел, но сегодня последний день. Не знаю, я, наверное, завтра уеду, ребят. Ну. Алекс, не надо лишние звуки издавать. Сейчас, смотри, Ну, давайте, наверное, ребят, Сейчас заканчивать. будет год века, подожди. Сейчас нужно Щас, еще... а, Не, ну- нужно заснять, как мы будем тушить костер, потому что... это Нет, самое мы не будем это снимать, как мы будем его тушить. Ладно, ребятки, Всем пока. всем пока, Это ставьте был лайки. летний вайб для вас. Поснимай. Лето закончилось. Нет, Все. давайте это реально Вот, 1 я. сентября, Всё. чтобы был вайп. Алик, подожди. Давай на фоне березки. Да, мы как бы уже разговариваем сами с собой. Ну ладно, все равно. Всем пока. Если кто-то смотрит этот видео, до сих пор досмотрел до этого момента, То ты крутой. Так что до свидания. все. Ладно, ребятки, Если всем... ты посмотрел до этого момента, Подожди, тихо. Всем ещё пока-пока.